Стучу в домах, ребеде лайсен, но мой стук так нежный, кремене лайсен. Я хочу, чтоб каждый унимал кребеде алфан, унимал кребеде лайсен, что говорит Господь, ламана алфан, уникайте в Слово, так говорит Господь, вникайте, изучайте Слово, кермене лайсен, о, как нужно кремене лайсен, поддержка, как нужно утешение, но только я, кремене алфан, смогу через Слово поднять кремене лайсен. Когда будете приходить ко мне, кремене алфан, я буду изливать силу, как кремене лайсен, но нужно повиноваться Духу, так говорит Господь. Нужно послушание, так говорит Господь. Ламане лайсен. Порою стучу в сердце и хочу, чтоб всегда имели мир, крамане лайсен, и ходили и носили этот мир, крамане лайсен. Как порою не достает любви, крамане лайсен, ближним, крамане алфан. О, нужно, кребеде алфан, все покрывать с любовью, так говорит Господь, ламане лайсен. Любовь, любовь, только любовь войдет, ламане лайсен. Но нужно, кремене алфан, поправить светильники, так говорит Господь. Нужно, кремене алфан, чтоб внутри горело, кремене лайсен, сердце ваше, кремене лайсен, чтоб внутри горели ко мне, кремене лайсен, и стремились, о, как нужно, кремене лайсен, повиноваться Духу Святому. Ребеде лайсен, порою слышите, но закрывайте, эрмене лайсен, уши свои. Ребеде лайсен, так говорит Господь, ремене лайсен, закрывайте сердцу, что говорит Господь, ламене лайсен, так говорит Господь, ламене лайсен. Но я хочу, чтобы открывали сердце, разум, керпеде лайсен, и уста к небу, рамене лайсен, потому что, кремене лайсен, буду измерять, ремене алфан, ваше, кремене алфан, хождение, буду измерять ваше прошение, так говорит Господь, ребеде лайсен, и буду делать, ремене лайсен, керпада лайсен, но все, кремене алфан, по времени, кремене лайсен, буду, кребеде лайсен, делать то, что невозможно человеку. О, как порою враг успевает в домах ваших, так говорит Господь, как порою успевает ремене алфан, сердце в разуме, кремене лайсен, эрфе лайсен, приносит, ребеде алфан, стрелы, кребеде лайсен, кефе лайсен, и побеждает, потому что не стоите на страже, так говорит Господь. Порою суета, томление духа, так говорит Господь, ребята, клайдес, но нужно стремиться ко мне, нужно, кремене алфан, поправлять хождение, кремене лайсен, и смотреть, кремене алфан, куда и что, кремене алфан, делаешь ты, человек. Смотри на хождение только свои, кремене алфан, не скажешь ты за ближнего, только за себя, так говорит Господь, ремене лайсен. И если будешь стучать и просить, ремене лайсен, то, о чем ты просишь, ремене лайсен, то измерю твои хождения и дам только по хождениям твоему, кремене лайсен. Если подойдешь так близко ко мне и будешь держаться за руку мою, то вскоре дам, так говорит Господь. Но если будешь, ремене алфан, иметь хромания, то буду очищать, обелять, ремене лайсен, потому что ничего нечистое не войдет. Так говорит Господь. Аминь, аминь.